Рози, ты посмотри, у нас камин. Камин появился, Рози. Она занята. У нас очень резко похолодало, и время зажечь камин. Рози смотрит первый раз. Ну как, Рози, тебе нравится? Друзья, очень резко похолодало. Был дождь, вчера шторм прошел, и сегодня очень-очень холодно. Температура, наверное, градусов 10. Рози наша в кофточке, потому что уже очень холодно. Она все равно иногда гуляет здесь на порче со мной, потому что мы любим иногда посидеть, попить чай горячий. Я монтирую видео, она играет. У нее здесь все игрушки. И по ходу дела я занимаюсь разными другими делами. Покрасила полочки. Буду делать интерьер. И еще есть пока есть возможность проводить время с Рози здесь на порче. Скоро похолодает, совсем будет холодно. Уже не посидишь здесь.